Ну, конечно, в первую очередь победой. Трудный такой второй тайм. Показалось такое впечатление, что мы играем на выезде, пять фоллов. Но, ну, может быть, мы заснули или, не знаю. Конечно, ошибка колесника много стоила, поэтому пришлось перестроиться чуть-чуть. Семером уже, ну, слава богу, что мы все-таки даже пошел столько матчей не доигрывали до конца. Сегодня такая победа, как бы она там не была, но все, а очень приятная. В конце сезона все-таки положительные эмоции для ребят, для, болельщиков. Спасибо вам за поддержку. За рахунок чего удалось взломать Ну, наверное, все-таки желание, знаете, хотелось перед игрой каждому. Я говорю, надо было раздать каждому сегодня таблицу, турнирную. Они говорят, так в программке есть, мы смотрели. Я говорю, открывайте страницу там, где программка, учите, я через 5 минут буду спрашиваю. Все команда умеет играть, как вы думаете, с Игорем, выигравши и хит, и вонзан. И, и целую команду подняться, хотя бы на шестой Ну, я не знаю, как за место, а не хватает стабильности, не хватает элементарного, там, будем говорить, технического Тактического мастерства, знаний таких. А все остальное, я думаю, оно придется временем, те ребята, которые молодые. Ну а те, которые по, -по опыту не хотелось бы, чтобы играли более стабильно и тянули на себе вот этот груз ответственности, который есть. Э -э -э -э, Дима, Кигурлов, Сорока, Мороз, и ребята, которые должны уже играть.